Христиане утверждают, что Иисус есть Бог, второе лицо Троицы, Божественный Сын Отца. И все же в Евангелии от Иоанна, глава 5, стих 30, Иисус говорит: «Я ничего не могу творить сам от себя». Имеет ли какой-либо смысл утверждение Бога о том, что Он ничего не может сделать сам? Этот стих был популяризирован мусульманскими апологетами. Вслед за Закиром Найком они обычно цитируют перевод короля Якова: «Я сам по себе ничего не могу сделать». Вы видите? Бог всемогущ. Иисус говорит, что Он ничего не может сделать сам. Похоже ли это на то, что сказал бы Бог? Мусульмане по всему миру цитируют Иоанна 5:30, чтобы показать христианам, что мы ошиблись в своем богословии. Мы как-то не замечали этого ясного стиха на протяжении почти 2000 лет. К счастью для нас, мусульманские апологеты нашли этот стих и поделились им с нами, чтобы поправить наших тупых богословов. Когда наши друзья-мусульмане упоминают этот стих, полезно задать небольшой вопрос. Я бы задал мусульманам, цитирующим Иоанна 5:30, следующий вопрос. Можете ли вы назвать мне хоть одно слово, сказанное Иисусом в остальной части 5 главы Евангелия от Иоанна? Можете ли вы сказать мне хоть одно слово из остальной части этой главы? Потому что если вы цитируете Иоанна 5, чтобы показать, что Иисус был простым человеком, то я не думаю, что вы действительно читали эту главу. Это постоянная проблема апологетов ислама. Стоит мне процитировать стих из Корана, вырванный из контекста и полностью искажающий смысл, как они вдруг понимают, как важно читать весь отрывок. Но когда они обращаются к Библии, самые основные фундаментальные правила интерпретации текста вылетают в окно. Позвольте мне показать вам, что я имею в виду. Что ж, Иисус говорит в Евангелии от Иоанна 5:30: «Я ничего не могу творить сам от себя». Наши друзья-мусульмане настаивают на том, что этот стих доказывает, что Иисус был всего лишь человеком, беспомощным человеческим существом, а уж никак не Богом. Но насколько я знаю, если мы читаем 30 стих какой-либо главы, то перед ним в этой главе есть еще 29 стихов. Возможно, нам следует посмотреть, что говорится в этих стихах, чтобы убедиться, что мы не искажаем слова Иисуса. Наши друзья-мусульмане уважают Иисуса и не захотят искажать его слова, верно? Поэтому они наверняка захотят внимательно прочитать этот отрывок вместе с нами, не так ли? Я лишь кратко изложу первые 15 стихов 5 главы Евангелия от Иоанна. Иисус исцеляет человека в субботу, и это возмущает иудейских начальников. Они считают, что чудесное исцеление человека – это работа, а в субботу работать нельзя. Теперь перейдем к рассказу в стихе 16. Это 16 стих той самой главы, к которой обращаются величайшие апологеты ислама, когда хотят развенчать христианское богословие. И вот почему иудеи преследовали Иисуса. Потому что Он делал эти вещи в субботу. Но Иисус сказал им в ответ: «Отец мой данный не делает, и я делаю». О-оу. Это суббота. Но Иисус говорит, что Он работает, потому что работает Отец. Возможно, для кого-то в 21 веке это не покажется большой проблемой, но для евреев первого века это была огромная проблема. Евреям не разрешалось работать в субботу. Однако среди иудейских раввинов велись споры о том, работает ли Бог в субботу. Некоторые из них рассуждали так: раз Бог поддерживает и сохраняет Вселенную даже в субботу, значит, Бог работает в субботу. Евреи не могут работать в субботу, но Бог работает в субботу. Так они рассуждали. Как Иисус отвечает иудейским лидерам, когда они жалуются, что Он работает в субботу? Он говорит: «Отец мой до ныне делает, и я делаю». Как говорится, как Отец, так и Сын. Итак, если раввины обсуждают вопрос о субботе и приходят к выводу, что несмотря на то, что им запрещено работать в субботу, а Бог работает в субботу, и тут появляется какой-то человек и говорит: «Да, поэтому я и работаю в субботу, как Отец, так и Сын». Что он утверждает? Это звучит так, будто он ставит себя в одну категорию с Богом, а не в категорию простого человека.
И как показывает следующий стих, иудейские лидеры именно так и думали, что он говорит. Кстати, посмотрите на начало стиха, стих 18. «И еще более искали убить его иудеи за то, что он не только нарушал субботу, но и отцом своим называл Бога, делая себя равным Богу». Называя Бога своим собственным отцом, делая себя равным Богу. В Библии люди или группы людей могут называться сынами Божьими или детьми Божьими в различных смыслах. Например, мы все дети Божьи в том смысле, что Бог создал всех нас. На этом основан ответ Ахмада Дидада о множестве сыновей. О, вы утверждаете, что Иисус сын Бога, но в Библии у Бога много сыновей. Да, в Библии много сыновей Божьих, но выражение «сын Божий» используется в очень разных смыслах. Вопрос в том, что означает фраза «сын Божий», когда она применяется к Иисусу. Значит ли она что-то большее, чем, скажем, в отношении меня? В Евангелии от Иоанна 5 Иисус явно заявляет о себе как о Божьем Сыне, причем совершенно особым и уникальным образом. Когда он говорит, что Отец делает до ныне в субботу, поэтому и он делает в субботу, религиозные лидеры считают это богохульством, потому что он называет Бога своим собственным Отцом, делая себя равным Богу. Заметьте, иудеи считают, что Иисус претендует на роль отдельного Бога, отдельного божества. Он сын, который равен Богу, но может действовать самостоятельно, отдельно от Отца. Они считают, что он претендует на роль другого Бога, равного Богу. Что ж, если наши мусульманские друзья правы в отношении Иисуса, и он всего лишь пророк, как он должен реагировать, когда еврейские лидеры приходят к выводу, что он претендует на роль другого Бога, равного Богу? Не должен ли он исправить непонимание иудейских лидеров, сказав: «Подождите, вы думаете, что я претендую на роль другого Бога, который равен Богу? Вы совершенно неправильно меня поняли. Я всего лишь человек, такой же, как и все вы». Если наши друзья-мусульмане правы, то именно так и должен ответить Иисус. Но если правы христиане, и Иисус – божественный Сын, обладающий природой и атрибутами Бога, и единый с Отцом, то он должен исправить их непонимание, сказав: «Подождите, вы думаете, что я претендую на то, чтобы быть отдельным Богом? Я не претендую на то, чтобы быть отдельным Богом. Да, я Бог, но я не действую сам по себе, как некое дополнительное божество. Все, что я делаю, исходит от Отца, потому что я един с Отцом». Итак, мы знаем, как ответит Иисус, если правы мусульмане. И знаем, как ответит Иисус, если правы христиане. Давайте посмотрим, что делает Иисус. И какое мнение подтверждает Иисус. Стих 19. Иисус сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя». О нет, христиане! Иисус говорит, что Он ничего не может сделать по своей воле. Это звучит очень похоже на стих 30, где, как вы помните, Иисус заявляет: «Я ничего не могу творить сам от себя». Подождите минутку. Когда Иисус говорит, что Он ничего не может сделать по своей воле, значит ли это, что Он беспомощный человек? Или Он имеет в виду, что не может ничего сделать отдельно от Отца, потому что Он един с Отцом? Давайте хотя бы прочитаем весь стих, прежде чем решать. На это Иисус сказал: «Истинно, истинно говорю вам, Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. Ибо что творит Он, то и Сын творит так же». Иисус делает все, что делает Отец? Какой простой человек, какой простой пророк может сказать, что делает Бог, то делаю и я? Поэтому, когда Иисус говорит, что Сын ничего не может делать по своей воле, утверждает ли Он, что является простым человеческим существом? Или же Он утверждает, что это Божественный Сын, который един с Отцом, и поэтому не может ничего делать отдельно от Отца? Продолжаем читать. «Ибо Отец любит Сына и показывает Ему все, что творит Сам, и покажет Ему дела больше сих, так что вы удивитесь. Ибо как Отец воскрешает мертвых и оживляет, так и Сын оживляет, кого хочет».
Если Отец воскрешает мертвых, то и Сын воскрешает. Почему? Потому что, как сказал Иисус, что творит Он, то и Сын творит так же. Как Отец, так и Сын. Давайте продолжим. Ибо Отец и не судит никого, но весь суд отдал Сыну. Здесь мы имеем теологический сигнал тревоги. Иисус говорит, что Отец никого не судит, но отдал весь суд Сыну. Сын – высший судья. Но согласно Ветхому Завету, Бог – высший судья. В 3 главе книги пророка Иоиля Бог провозглашает, что народы будут собраны, и Он сядет судить все окружающие народы. Коран также утверждает, что Бог – это высший судья. В суре 22, аят 56, Аллах заявляет: «Власть в тот день будет принадлежать Аллаху, и Он рассудит между ними». Согласно исламу, Аллах – высший судья. Но Иисус говорит, Отец никого не судит, но весь суд отдал Сыну. Здесь есть две основные возможности. Либо Библия и Коран ошибаются, и Бог не является высшим судьей, потому что Он передал весь суд беспомощному человеку. Либо Бог действительно является высшим судьей, потому что Иисус – Бог, и в рамках природы единого Бога Отец передал весь суд Сыну. Но почему Отец передал весь суд Сыну? Иисус говорит нам: «Ибо Отец и не судит никого, но весь суд отдал Сыну, дабы все чтили Сына, как чтут Отца». Отец и Сын едины, но Отец передает весь суд Сыну, чтобы все почитали Сына так же, как почитают Отца. Скажите, почитаем ли мы простых людей так же, как почитаем Отца? Конечно же, нет. Почитаем ли мы пророков так же, как почитаем Отца? Ни в коем случае. Каково единственное возможное основание для почитания Сына так же, как мы почитаем Отца? Единственный способ почитать Сына так же, как мы почитаем Отца, это если Сын имеет ту же природу и атрибуты, что и Отец. Попутно заметим, где Иисус сказал: «Я Бог, поклоняйтесь мне». Это частый вопрос мусульман. Обратите внимание, Иисус говорит, что все мы должны почитать Сына так же, как и Отца. Один из способов почитания Отца – это поклонение. Иисус говорит, что и мы должны почитать Сына таким же образом. Что произойдет, если мы этого не сделаем? Стих продолжает. «Кто не чтит Сына, тот не чтит и Отца, пославшего Его». Почитают ли наши друзья-мусульмане Сына? Ничуть. И по словам Иисуса, раз они не почитают Сына, то не почитают и Отца. Помните, именно к этой главе обращаются мусульманские апологеты, чтобы доказать, что Иисус был всего лишь человеческим пророком ислама. Глава, к которой они обращаются, когда хотят защитить ислам, осуждает их пророка и их религию. Но это еще не все. Иисус заявляет: «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Истинно, истинно говорю вам, наступает время, и настало уже, когда мертвые услышат глас Сына Божия, и, услышав, оживут». Минуточку. Иисус – это тот, кто воскрешает мертвых? Интересно, имеет ли он в виду, что воскрешает конкретных людей, когда совершает чудеса? Потому что если он имеет в виду, что воскрешает мертвых при воскресении, то нас ждет еще одна теологическая тревога. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе. И дал ему власть производить и суд, потому что он есть Сын человеческий.
Видишь, Дэвид, Иисус называет себя Сыном Человеческим. Это значит, что Он утверждает, что является простым человеческим существом, как и учит ислам. Так что давайте проигнорируем все остальное, что Он говорит, и согласимся с этим. Да, это работает, если только вы полностью игнорируете тот факт, что титул «Сын человеческий», который использует Иисус, это божественный титул для конкретного Сына человеческого, которого пророк Даниил видел в видении. Даниила 7, стихи с 13 по 14. «Видел я в ночных видениях, вот, с облаками небесными, шел как бы Сын человеческий, дошел до ветхого днями, и подведен был к нему. И ему дана власть, слава и царство, чтобы все народы, племена и языки служили ему. Владычество его – владычество вечное, которое не придет, и царство его не разрушится. Я – Сын человеческий, сынов человеческих много, но Иисус утверждал, что Он именно тот Сын человеческий, который придет с облаками небесными, которому будут поклоняться все племена и народы, и который будет иметь вечное владычество и нерушимое царство. Посмотрите, как отреагировали иудейские религиозные лидеры, когда узнали, что Иисус провозглашает себя Сыном Человеческим из Даниила 7. Это происходит на его иудейском суде в Евангелии от Марка 14. Опять первосвященник спросил его и сказал ему: «Ты ли Христос, Сын Благословенного?» Иисус сказал: «Я, и вы узрите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных». Тогда первосвященник, разодрав одежды свои, сказал: «На что еще нам свидетели? Вы слышали богохульство, как вам кажется?» Они же все признали его повинным смерти. Иудейские религиозные лидеры понимали, что имел в виду Иисус, когда называл себя Сыном Человеческим. Мусульмане, как правило, не понимают. Так в 5 главе Иоанна, к которой постоянно обращаются мусульманские апологеты, когда Иисус говорит, что Отец дал ему власть вершить суд, потому что Он Сын Человеческий, Он утверждает, что является Сыном Человеческим из Даниила 7, которому будут поклоняться все народы, в том числе и мусульманские. Почти закончили. Не дивитесь всему, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат глас Сына Божия. Чей голос? Голос Иисуса, который, согласно этому отрывку, является Сыном Божьим и Сыном Человеческим. Не дивитесь всему, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат глас Сына Божия, и изыдут творившие добро в воскресение жизни, а делавшие зло в воскресение осуждения. Снова теологическая тревога. Иисус говорит, что именно Он воскресит мертвых, всех мертвых, в воскресенье. Согласно Ветхому Завету, кто воскрешает мертвых при воскресении? 1 Царств 2:6. Господь умерщвляет и оживляет, низводит в преисподнюю и возводит. Согласно Корану, кто воскрешает мертвых при воскресении? Сура 22, аят 7. Потому что час, в котором нет сомнения, непременно наступит, и потому что Аллах воскресит тех, кто в могилах. И в Библии, и в Коране говорится, что Бог – это тот, кто воскрешает всех из мертвых. И все же Иисус утверждает, что именно Он воскрешает всех из мертвых. Неужели это учение человека, который считает себя простым человеком, всего лишь пророком Божьим? Итак, мы прошли весь путь до 29 стиха, а теперь перейдем к следующему стиху, который цитируют мусульманские апологеты, чтобы показать своим последователям, что даже Библия согласна с исламом. В 30 стихе 5 главы Евангелия от Иоанна Иисус говорит: «Я ничего не могу творить сам от себя. Как слышу, так и сужу. И суд мой праведен, ибо не ищу моей воли, но воли пославшего меня Отца». Теперь, когда мы прочитали отрывок, чего мусульманские апологеты никогда не захотят сделать? Провести викторину. Когда Иисус говорит: «Я ничего не могу творить сам от себя, не ищу воли своей», что это значит? А. Я беспомощный человек, простой пророк Аллаха.
Или Б. Когда я объявил себя божественным сыном Бога, вы, иудейские лидеры, подумали, что я претендую на роль отдельного Бога, который действует сам по себе. Но я здесь, чтобы исправить вас. Хотя у меня та же природа и те же атрибуты, что и у Отца. И хотя я высший судья всех людей, и тот, кто воскрешает мертвых, я не действую сам по себе. Я не могу действовать сам по себе. Я ничего не могу сделать сам по себе, потому что я не отдельный Бог. Я един с Отцом. О чем говорит Иисус? Как мусульманские апологеты читают Библию? Они читают Библию следующим образом. Их пророк подтвердил вдохновение, сохранение и авторитет Библии. Поэтому, как бы им ни хотелось лгать, они не могут перестать обращаться к Библии. Но Библия противоречит исламу. И что же они делают? Они переходят к главе, которая полностью противоречит исламу, стих за стихом. Стих за стихом. Они игнорируют все, что в этой главе опровергает ислам. Они зацикливаются на одном стихе, который они могут переиначить так, что он покажется им согласным с исламом, если только они вычеркнут весь контекст. А затем они заявляют своим последователям, которые никогда не читали эту главу и поэтому находятся в состоянии невежества, что Библия согласна с исламом. А их легковерные последователи уходят, думая, что христианство разоблачено, а ислам оправдан. Подходят ли мусульманские апологеты к Библии честно? Вовсе нет. Относятся ли они к словам Иисуса с уважением и честностью? Ничуть. Почитают ли они Сына так, как Он велит им почитать Его? С точностью да наоборот. Итак, согласно Иисусу, в отрывке, к которому обращаются мусульманские апологеты, когда хотят защитить ислам, почитают ли они Отца? Даже не слегка. Поддерживает ли Иоанна 5:30 ислам, если обратить внимание на то, что Иисус на самом деле говорит в этом отрывке? Нет. Этот отрывок полностью, совершенно, абсолютно противоречит исламу. Почему же мусульманские апологеты обращаются к отрывку, который полностью, совершенно, абсолютно противоречит исламу? Игнорируют все стихи, которые полностью, совершенно, абсолютно противоречат исламу. А затем извращают слова Иисуса, которого, как они утверждают, уважают, в очевидной попытке обмануть своих последователей, заставив их поверить в то, что Библия подтверждает ислам. Почему они так поступают? Потому что им это необходимо. Когда ваша книга подтверждает мою книгу, а моя книга противоречит вашей, остается только лгать. Когда ваш пророк утверждает Иисуса, но Иисус противоречит вашему пророку, все, что вы можете сделать, это солгать. Да, вах – это обман. Плана Б не существует. Вопрос к нашим мусульманским друзьям, которые наблюдают за происходящим, заключается в следующем. Раз уж вы увидели, как наяву, что ваши апологеты – лжецы, раз уж вы увидели, что они лгут вам об Иисусе, будете ли вы продолжать следовать за ним прочь от Иисуса и прочь от Отца? Или вы будете почитать Сына, как велят Отец и Сын?